И всем привет, ребята! Сегодня я вам покажу в YouTube, как изменить свою аву и ник. Сначала заходим, как обычно, в YouTube. Дальше у нас появляется главное. Дальше в уголок заходим на «Вы». Вот у вас страница канала, все это. Вот. Заходим вот так вот в ваше видео. Дальше заходим на любое ваше видео. Заходим на страницу канала, и у нас вот такая. Проще всего, как сделать это просто вот ваш ник, на страницу канала, и вот так быстренько на один клик. Все. Дальше мы ищем управление видео. Вот оно. И заходим вот на этот карандашик. Простите, меня чуть-чуть глючит, конечно. Вот. Нажимаем на фото вот это. Дальше вы можете нажать на любое фото, какое вы хотите для своей аватарки. Это будет из галереи все. Можно сделать фото из Google. Но у меня нет, конечно, здесь. Вот. Дальше, когда вы делали вот это аватарку, сейчас покажу, как сделать ник. Заходим вот на вот это вот. Простите. Заходим вот на это вот название. Дальше пишем на английском или на русском свой ник. Дальше мы сохраняем. Я давно уже сохранила, я для вас показываю. Ну, вот сюда, вот на чернику. Дальше те, кто хочет, вот снизу здесь будет псевдоним. Кто хочет его изменить, я могу вам показать. Там, если вы только название измените, то псевдоним останется. Вот нажимаем сюда. Кто хочет оставить свой псевдоним, может уже дальше просто другие ролики смотреть. А я покажу остальным, кто хочет его изменить. Заходим в название псевдоним. Вот, нажимаем. Ой, не туда. Конечно, можно и описание тоже сделать. Потом пишу. Вот. Дальше пишем также свой ник, только без разбелов. То есть, если вот так вот сделаете, у вас не будет сохраняться, и это неправильно. Так что лучше я вам советую без пробелов. Дальше мы, как обычно, сохраняем. Я его тоже давно сохранила. И у вас дальше идет вот такой и ник, и аватарка есть. Вот. Если вы хотите сейчас еще сделать описание, то вот сюда вот нажимаем и пишем хоть какое слово. Вот я пишу всем привет. Как у вас дела? И сейчас я сделаю такого кролика, как делают все.
Не знаю, чем он, конечно, популярен, но я его тоже часто делаю. Кто не знает, как сделать глаза, ну, еще такие черненькие сверху, я вам сейчас покажу. Вот, ищите точку, и здесь есть два выбора. Три точки или одна. Нажимаем, и у вас вот уже глаза идут. Ой. Нет, на телефоне у меня только. Вот так вот. Дальше я обычно так делаю, но все делают вот так вот. Так что вот так вот. И сердечко. Не знаю, какой-нибудь. И цветочек. Вот цветочек какой-нибудь. Ну, вот давайте розочку. Вот. Так вот красивенько. Сохранить дальше нажимаем. И у нас вот описание уже есть. Вот четко. Чтобы посмотреть, если у вас это, то вот. Ну, вот все такое есть, это. Ну, короче, все. Я закончила. Всем пока.